Всем привет. Сегодня у нас 22 уже июня. 4 дня ничего не снимали. 2024 года. А что-то бывает так. Нечем снимать. Что-то и не хочется, и лень, как-то и некогда. Надо брать такие перерывы. Не знаю, как кому, а мне как-то не получается вот так вот каждый день снимать. Но я думаю, извинят меня мои постоянные и непостоянные телезрители наши с Надиной. Ой. Сегодня у нас 84 года. Или 83. 83, да. Правильнее будет, как началась война. Вторая мировая, вернее, Великая Отечественная. День скорби. Ну, настроение какое-то соответствующее. Что-то встал сегодня. Ну, вот бывает встанешь и хорошее настроение, а сегодня что-то какое-то плохое. Еще сегодня день, как это, лоботрясов. Во. Совершенно не стыкуется с днем скорби. Но, тем не менее, в один день. Сейчас, вчера впервые в этом году купили половинку арбуза с Надей. Вот я оставшуюся половинки маме несу. Ну, такой арбуз, конечно, еще не сезон, но попробовали нормально. На 4. Не очень сладкий, но и не совсем уж невкусный. Такой средненький. Для первого арбуза нормально. Тут все вот это вот что-то... И вокруг деревья мертвые. Знаете, это от цемента, что ли? Или до цемента такие были? Или это... Что это, может, это вообще не цемент? Пант. Нет, цемент. Прочитал наконец. А то я так это говорил, что цемент. А вдруг это и не цемент вовсе был. Угадал. Надя дома там осталось. Прибирается немножко на кухне. Вот. Сейчас, не знаю, надо маме в магазин. Ну, наверное, что-нибудь надо. Надя заказала купить яички, кофе. Что еще? Господи, Снежана. Забыл, как своего кота зовут. Кузьме. Пакетиков 5 корма. Что-то там еще. К чаю какой-нибудь. Сюда вон тоже черный кот идет. Как Кузя. Пошел. Остановился. Чешется. О, цветочки тут такие. То лучше, чем на ветеранов посадили. Ворона что-то. Сигарета потухла. Нет, раскурил. Сегодня до 20 обещали тепла, но сейчас еще где-то плюс 15 градусов. Ладно, пока все. О, ведро мусорное. Ой, что-то насморк прошиб. Насморк. О. Фу. Что там? Да ничего, снимай. Ну, покажи. Да а что я могу показать? Ну, Ничего. что ты мне... Ничего пока нету, вот снимаю. То ли хорошо, что растягивается. Мне она так нравилась. Мала. Так вроде ты похудела. Да. Ну да, слегка. Ну да, похудела. Ты взвешивалась? Сколько там весишь? Была 64. Надо веситься опять.
голой надо, чтобы ничего не мешало. Ну, Как встану, сразу на весы. Вот завтра выну, сегодня выну, и весы поставлю, чтобы не забыть. Мне надо перед кроватью, как встаю, тут лекарства, весы, чтобы не забыть сразу принять. Фух, ты лекарства-то не забывай. вот иногда забываю. Сегодня что-то меня этот не будил. То Ну, ли так, плохо чувствуется, и есть плохо стало. так сам, наверное, спал. Сколько ему уже? 20 лет почти. Ему 17. Ну, 17 лет. Ой, да. для котов это возраст. Дикие кошки 4-3 года. Что-то я вообще кошек. Одна кошка бегает тут какая-то серая. Раньше кошек было много, а сейчас не вижу. Ну, Куда-то подевались, повымерзли, наверное, бедные кошечки. И не кормят, не подкармливают. иду домой. Такой ветрюга. Купил тут кофе, яички. К чаю там рулет. А что так меня продуло? Капитально. Спина замерзла. Что-то тут как-то вот этот вот забор сделали, конечно, дурацкий какой-то, некрасивый. Тут поливает. И что-то как не очень тут, да? Здесь что-то ничего такого выдающегося нету. Не знаю, один папоротник. Не, забор, конечно, все портит. Ой, как меня продуло, товарищи, дорогие. Рубаха мокрая, а тут ветер такой по проспекту Ветеранов дует. Прямо 60 километров в час, не меньше. Надо срочно что-нибудь горяченького попить. Кофе купил, жокей. Тут стекла выбили, вон сколько стекла валяется со вчерашнего дня. Никто не подметет. Не знаю, выбили что ли окно. Вон какие куски валяются. И много-много мелких. Ладно, все, пойду греться. Пока-пока всем. Здоровья.